prospect of even a temporary ceasefire in the Syrian conflict seems an ever-distant possibility. After renewed fighting on the northern territories of Syria continued over the weekend, days after Russia denied deliberately targeting civilian attacks, there were a series of aerial bombardments that went on in a number of towns. There's a video I'm going to show you now of an attack, cluster bomb attack, by using Russian cluster bombs on Aleppo, town of Aleppo. We'll take a quick look at that, see the devastation that is being wrought. This is, indicates to you, to everybody, what it means to carpet bomb somewhere. So when the Republican candidates talk about carpet bombing whole areas of towns and cities and places, this is what it means to carpet bomb somewhere. It is not pretty to look at. Let's take a quick look at it and then we'll discuss the implications. There was actually what was preceding that was a primary assault in another part of the town, and then a few seconds later, there was that secondary assault, secondary cluster bomb attack from planes, and there were Russian cluster bombs that were dropped on Aleppo. At the same time, two other cities, and I'll throw a map out now, just take a quick look at this map. Two other cities, the city of Azaz and the city of Marat al-Numa, which is in the Idlib province, have been attacked again. Hospitals have been directly attacked there. Many people have been killed. Again, Russian and or Syrian forces have been responsible for them. This is no end to the bar. So this is seemingly definitely talking about collaboration from the arguing that trying to create worsened migration, worsen the refugee crisis into the flow of people who have destabilized Western Europe even further. And that's a very dark thought. Is that, if there's any credibility to that, it's a very dark thought. Regardless, hundreds of people have been killed, hospitals have been decimated. Médecins Sans Frontières, who are one of the groups who are the organization that is running one of the hospitals, saying that it is not being deliberately targeted by the Russians. So civilian targets, hospital buildings are being targeted, amongst all that, women and children. Dark, nasty, despicable campaign of good ways, no sign of it. Хама и Дамаск. Переговоры находят много провокаций, уже информационных. Так, в конце апреля появилась новость об ударах по больнице Аль-Кудс в провинции Алеппо. В сообщении говорится о массовой гибели мирных жителей, но российские разведданные опровергают это. Хочу вам представить данные фотографии на 29 апреля. Вот здание этой больницы. На своем Аль-Кудс, Алеппо. Аль-Кудс. Видите, что здание практически разрушено. Эта съемка сделана с нашего беспилотника 29 апреля 2016 года. Мы не поленились, взяли и обратились к съемкам, которые были сделаны нашим космическим спутником 15 октября 2015 года. Вы видите, что характер разрушений и разрушения данного здания практически одинаковые. Чтобы таких вбросов становилось меньше, российские военные решили пригласить иностранных журналистов в Сирию. На заключительную репетицию парада, который пройдет здесь, на авиабазе Хмеймим 9 мая, российские военные пригласили более 120 иностранных журналистов. Снимать на фото и видео разрешено абсолютно все, будь то техника или личный состав. Италия, Германия, Франция, Китай и многие другие страны. География участников сегодняшнего пресс-тура обширна. Пишущих и снимающих журналистов российское Министерство обороны регулярно приглашает в Сирию, чтобы те смогли увидеть все своими глазами. Нам интересно показать, что происходит в Сирии. Любопытно посмотреть, какие изменения на авиабазе. Я была 4 месяца назад здесь и также по приглашению Минобороны. Это было интересно и в первую очередь для меня. На этот раз на приглашение наших военных прилететь на авиабазу откликнулись и журналисты из США. В прошлый раз, когда российская сторона предложила посетить только что освобожденную Пальмиру, сотрудники американских СМИ почему-то от поездки отказались. Впрочем, и сегодня ничего не комментировали.
Нет, нет, я не могу говорить с вами, потому что по правилам моей компании мне запрещено давать интервью кому-либо. Зато российские военные отвечали на любые вопросы. Операторы, которые работают непосредственно на линии соприкосновения, которые фиксируют все нарушения. Российский центр примирения враждующих сторон открытый здесь же, на авиабазе. Иностранных репортеров пускают небольшими группами, чтобы те успели все посмотреть. На мониторах подробная информация, где и сколько боевиков сложили оружие, какие города и села пока еще не сложили.